А теперь поддержите меня, и я вам расскажу, насколько я русский. Я настолько русский, что в Египте мне кричали: «Эй, Наташа!» Я настолько русский, что могу сделать блины из лаваша. Я настолько русский, что играю в футбол как... мудила. Посмотри на мои ноги, они реально из жопы растут, и мне не стать бьется. Я не смог сдать ЕГЭ по русскому, ведь русский не сдается! Я настолько русский, что меня ненавидят турки. Я настолько русский... Ну и нахуй идите, чурки! Я настолько русский, что Обама чмо. Я настолько русский, что Крым наш! Крым наш, Ваня, но не твой! Ведь ты хохол! А знаешь, как я узнал, что ты хохол? Я видел, как ты пиздато играешь в футбол. Это баттл типичного русского и типичного армяна. В этой стороне типичный Иван, в этой... Петросян, блядь. Я настолько хачик, что когда захожу в метро, все ссутся меня. Я настолько хачик, что когда заходит в метро скинхеды, ссусь уже я. Я настолько хачик, что дигду ваша Кадыров. Чечня, вперед! Я настолько хачик, что когда ем шашлык, у меня встает. Я настолько хачик, что когда сажусь в Феррари, она становится приорой заниженной. Я настолько хачик, что когда говорю: «Ребят, давайте разойдемся миром», все слышат: «Слышь, иди сюда, обиженный». Я настолько хачик, что еда во рту становится на сваем под губою. Я настолько хачик, что когда пытаюсь трахнуть тёлку, она становится овцою. Я настолько хачик, что имя Нарик... Я настолько хачик, что в России имя Нарика Буза. Я настолько хачик, что когда подкатываю тёлкам, они думают, что я пытаюсь им парить арбузы. Блять, подрак, ну ёбан, не угадать еще. Я настолько хачик, что все слова о патриотизме были бы тщетно льстивы. Если я и в сливках общества, то в черносливах.